И таким образом мы практически начинаем наше соревнование сегодняшнее. У Юлии есть 6 минут, время за которое она постарается максимально подготовиться. Естественно, мы хотим подождать еще судей, потому что без судей будет сложно. Я думаю, что э, во избежание каких-то нечестностей и так далее Я постараюсь лично вбрасывать э, кубики в питчер э, То есть, э, а, а уже встряхнете их вы Потому что тут встряска не, не, не помешает э, Ребят, которые занимаются съемкой, на всякий случай попрошу так, Случайно не задеть участников, просто минимально мешать Максимально быть лояльными Ну и... Ну теперь уже здравствуйте, рад приветствовать вас на Тернопольском лотар Капе. А, символ этого капа разработан лично а, Александром, а, собственно система, по которой он говорил, тоже разработана ним. Поэтому и Александру Бенискому тоже аплодисменты. Так. Идет время подготовки. Минута 10 прошла. Одна Вам повезло, в отличие от меня, вы сейчас в тени. Да. Если кого-то кто-то считает не повезло, давайте меняться. Так, да. и у меня волнующий на самом деле момент. Потому что не было говорено, вот я, я даже не знаю, а стоит ли помощникам находиться рядом во время подготовки? ну быстренько оттуда, девочки! Такие, как в школе! Хитрые очень, да? Вон из класса! Очень рады, что я вас вижу в спокойном состоянии, все очень умиротворены. Я надеюсь, это волнение, которое заставило вас защитную реакцию включить. И все внутри дрожат просто невероятно. А, потому что дрожь в руках, как говорят некоторые латте артисты дрожь в руках помогает а кто? Стоит только отличать для брос волнений и болезнь Паркинсона. Можно? Девочки-волонтеры обычно Подготовка. забирают со стола а